Приветствую вас! Сегодня будет коротенькое видео по замене масла в вилках VP, снятое с КТМ XC300. Перейду немножко, забегу назад и скажу, что месяц назад, даже меньше, я заменил масло уже предварительно. И масло я здесь залил, вот, не суть фирмы-производителя, вязкости 5. Сэкономил. Хотя у меня есть и оригинальное масло VP. Но когда я менял, я не обратил внимания. И почему-то в моей голове было, я отложил себе в памяти, что вязкость должна быть 5. Вот тоже было такое масло, решил использовать. И к чему это привело? А привело к тому, что при замене я еще дополнительно поменял пружины под 100 килограмм. И скажу так, что работа меня не устраивает. Я начал ловить страйки. На гонке это очень видно, кто внимательно смотрел. Это когда я просто в последний момент улавливаю мотоцикл. Да и жестче стало работать. Я решил, что делать. Можно было бы поэкспериментировать с вязкостью, сделать меньше 5, там размешать ее. Но так как у меня она есть оригинальная на 4 VP, я залью его. И следующие 2 гонки я проведу на этом масле. И потом сделаю какой-то, наверное, результат, вывод, обзор. А сейчас просто бегло покажу, как разбирается, обслуживаются амортизаторы VP. Без лишних слов.
Все. Замена произведена. Теперь будет установка на мотоцикл и испытания. Аналогично также делается со вторым пером. Ну, было бы неправильно не рассказать уже, сделать заключение. Вот сейчас прокатились с парнями. Разница есть, вот прям вот. Я очень удивлен, что там была вязкость 5, а здесь 4. И вот та подвеска, которая была изначально на мотоцикле, она такая и осталась. В отличном состоянии. То есть бачуринское масло, пятерка, ну, не подходит. Может быть, это связано из-за того, что пружины поменял. Я не знаю. Ну, в любом случае, надо брать, наверное, 2,5, вязкость, пятерку, мешать и так вот экспериментировать. Возможно, я так сделаю в следующий раз, я не исключаю. Но пока покатаюсь на вещах. Все, спасибо.